Друзья мои, всем большой привет! Сегодня мы нарисуем открытку с таким симпатичным кроликом. У меня есть эскиз. Вот вчера карандашом я нарисовала у камина, да, он будет держать такой морковный торт. Итак, приступим. Нам понадобится акварельная бумага. По бокам я приклеила малярный скотч и простым карандашом сейчас размечу композицию. Это получается такая небольшая иллюстрация. Сейчас кролика поставлю. Вот, он у меня будет располагаться вот здесь. Я сейчас пока такую вот разметку, да. Дальше идет камин. Вот и вот такие вот пропорции. Возле камина виднеется елка, там заходит веточки немножко. Здесь это вот отверстие, где огонь. Кусочек стола будет. Ну, давайте стол я сделаю все-таки такой квадратный. Там будут идти ножки. На столе лежит морковка, но мы это потом поверх нарисуем. И здесь такой венок будет. Ну, такой не совсем влазит, да, у меня в кадр получается. Также на камине стоят какие-то свечи, украшения. Это тоже можно сделать поверх. Сейчас мне нужно наметить формы кролика. И приступим к работе с акварелью. Итак, я наметила рисунок карандашом. Остальное все будем делать акварелью. Кому надо, можете перерисовать тут. Итак, водичку, такую достаточно плотную кисть. И я беру сепию. Вот такой цвет нам понадобится. Сперва кролика я покрою водичкой. Аккуратненько. И буду добавлять капельки вот сепии. Аккуратненько на кролика. Такими вот пятнышками. По воде я пройдусь. А теперь немножко сепии еще возьму. Там, где такая вот теневая часть. По этому вот краю, там под мордочкой, да, можно где-то вот на ушке тень добавить капельки. Такие побольше водички. Хвостик там будет в тени. Вот. И, собственно, я оставлю таким образом пятно, чтобы оно высохло. Взяла это правда. Вот здесь можно убрать немножко, здесь будет посветлее. Вот, пятно пусть сохнет, а пока что я могу поделать, например, фон, да. Давайте, такой я придумала бирюзовый, приглушенный, смешаю его с сепией, такой сероватый фон. Что-то мне не хочется, ладно. Я, наверное, сделаю фиолетовый. Что-то капельку фиолетового. И таким нежным цветом закрашиваю обои у кролика в доме. Вот возле венка, да, можно немножечко тут белого контура оставить. Остальное мы все закрашиваем. Здесь будет елка, но мы ее поверх сделаем. Елку тоже можно закрасить. Кролик все еще сохнет. Единственное, можно вот форму пятна, да, немного подправить. Он у нас так потек хорошо. Вот, пусть дальше сохнет. Форму пятна здесь мы закрасили. И, наверное, сейчас все-таки стоит посушить феном, да, чтобы следующий слой сделать. Итак, посушила я феном. Все, теперь можно аккуратненько начать. Вот давайте с венка я хочу начать, чтобы так войти, перестать бояться, да, войти по вкусу аккуратненько. Вот мы вчера делали веночек. По форме я кисточкой укладываю мазки, да. Вот такие симпатичные, полупрозрачные. Потом можно взять кисточку потоньше. Такой цвет потемнее. И сепией я его смешаю. И аккуратненькие сделать такие веточки тут. Больше сепии, да.
Можно взять такие тоненькие всякие ветки. Сейчас я поищу свою кисть, наверное, это не очень удобная. У меня другая была синтетическая, это слишком тонкая. Ну, для тонких деталей она, конечно, подойдет. Но, в принципе, такие веточки зато красивые получаются. Сейчас поделаем. Не забывайте подписываться на канал и присылать свои рисунки. Вот, я это в каждом видео напоминаю. Вот сюда. Так. И дальше идем. Продолжаем. Вот сюда заворачивается, да. И вот таким вот образом. Что-то мне так нагрелось это от лампы. Керамическая палитра. Прям такая удивительно. Теперь можно коричневым цветом взять какую-нибудь умбру жженую, да, каких-то сухих таких симпатичных веточек добавить. Добавить можно шиповник, ягодки какие-то. Давайте возьмем алый цвет. Тоже я на палитре подмешиваю. Тут уж у меня было что-то, чтобы он не был таким ярким. И плоды шиповника мы делаем. Вот такой симпатичный веночек получается. Пусть подсохнет, да, потом можно каких-то сделать на нем веточек еловых. Я вообще думаю попробовать не только акварелью, а потом доделать в конце акварельными карандашами какие-то мелкие элементы. Можно использовать просто карандаши. У кого акварельных нет, ничего страшного. Потом по камину, да, я возьму сепию с голубым цветом, можно немножечко смешать ее. И сейчас больше голубого сделать на камине. Тут он у нас как бы белый, да, но под ним вот свечения могут быть, там тени, и внутри камин достаточно там темно. Есть такой скользящий свет от огня желтый. Такие большие контрасты там. Аккуратненько закрашиваем. Будет ухо у кролика, на него не заходим. Вот, и аккуратненько сейчас добавим сюда желтый цвет. У нас кадмий желтый. Вот. Здесь такой скользящий такой цвет. Вот сюда. С носу кролика. Вот так, значит, вот камин у нас почти готов. Дальше будет желтый цвет. Кисточку потолще можно, да, крупные заливки взять, сделать. Желтый цвет у нас на полу от костра, да. Здесь тоже можно более такие яркие какие-то пятна сделать. От огня. Тут пирог кролик держит свой. И дальше мы возьмем, давайте, Марс коричневый, да, пол вот такой будет коричневого цвета. Можно на ножки тоже зайти от стола. Потом стол мы сделаем потемнее. Давайте еще вот возьму коричневый цвет. И закрашу пол. Такие вот крупные заливки мы сделали. Ну, еще не все, конечно. Сейчас я посушу феном и продолжим. Дальше давайте сделаем стол. Стол у нас тоже может быть немножко освещен. Морковка поверх, да, будет вот светом. По бокам поярче я возьму коричневый цвет. Это Марс коричневый. То есть вот эти вот боковые, они могут быть в тени от стола. Ну, тут, собственно, ножки. Часть освещенная. Желтым можно сделать, да, светом
от камина, часть боковые, то есть тоже теневые. Немножко такой коричневый цвет тоже добавлю. То есть зайчик у нас несет пирог с морковками. Его давайте сиеной натуральной можно закрасить. Боковая грань как бы в тени. Ну и там какая-то тарелочка такого голубоватого цвета. Вот. Дальше крупные пятна. Нам нужно сделать елку. Елка такая будет, вот, как здесь, и мазками вниз. Я смешаю, давайте вот с коричневым бирюзовый, чтобы такой сложный зеленый. Зачем я зеленый влезла? Хотела бирюзовый с коричневым смешать. Ладно, добавлю сюда еще Марс коричневый. И вот аккуратно добавляю лапки от елки. То есть елка у нас виднеется, да? Большая. И вот кусок. Здесь, ну, можно вот до кролика, да, аккуратненько ушко его обходим. Вот. И давайте еще поярче каких-то теней теперь добавим. Коричневого с бирюзовым. Побольше возьмем, поменьше воды. И вот периодически вот пятнышки, да, под лапками там будут такие вот теневые. Немножечко хочется такого желтого цвета придать камину, слегка, слишком он белый. Вот. И будем сушить опять-таки феном. И потом продолжим. То есть каждый слой я сушу, чтобы он у меня не потек. Потому что он, если потечет, все испортится. Дальше мне нужно пройтись еще раз по зайчику таким. Давайте сиеной пройдемся аккуратненько. Там, где у него отделить, в общем, свет от тени. Вот эта часть у него в тени там будет. А там, ну, можно немножко желтого добавить, да, света. Там падает свет на него. Желтый. Такой. И немножечко желтенького я беру с обратной стороны. Возле камина, да, можно такой вот желтый свет добавить. И теперь немножечко сепии. Там, где такие вот под ручкой, да, вот тени будут на лапках, на хвостик в тени, такие более крупные тени. Мы спинка там у него тоже в тени, на щечке, там, ухо, кусок. Ну вот аккуратненько пятнышки я еще сделала, да. Потом по столу тоже надо пройти. Более такие четкие, все-таки у него углы должны быть почетче. Здесь сделаем ножки, да. Там на пироге хочется добавить уже каких-то морковок. Здесь вот грань, столешницу, да. Немножко перспектива у меня ушла. Алый цвет я беру, украшаю вот пирог морковками такими. Потом мы хвостики добавим. Вот они свисают, зеленая такая ботва морковки пятнышками буквально вот можно показать. Плюс на столе, да, я рисую морковки. Вот у нас любимая еда. Капусту можно, да, ну кто что придумает, по сути, можно дополнить. Вот тут у меня не высохло, да, немножко спешу и залезла в мокрый цвет. Также украсить можно какими-то украшениями камин.
такими мелкими. Добавить свечей туда желтых. Несколько штук. Ну, пока по мокрому не очень, может, удачно. Вот. Давайте сейчас я еще посушу феном. И уже какие-то такие более крупные мазки будем делать. Вернее, мелкие. Уже надо дорисовывать. Глаз кролику сепии давайте сделаем. Аккуратненько. Вот он так вот идет. Можно оставить такой небольшой блик на глазике. Носик, да, вот у них аккуратненько вот так вот идет. Немножечко вот здесь вот такая вот пушистость. Щечку, да, вот так она идет, вот так. Показали щечечку ему. Водичкой хочется аккуратно вот такой более плавный переход сделать. Нос поконтрастнее. Ухо, да, здесь вот потемнее будет. Там вот виднеется. Потом какую-то шерсть, да, вот такими мелкими мазками, да, можно показать. Здесь под ручкой тень сделать. Вот сюда. Ну, такая, конечно, эта работа не быстрая, много деталей, если так максимально аккуратно сделать открытку. Вот. Сейчас я посушу феном и порисую карандашами. Следующий этап: можно использовать материалы, которые у вас есть, какую-то пастель, я не знаю, карандаши, можно даже маркеры, да, более мелкие детальки, фактурку, да, придавать. Сейчас такая интересная работа для иллюстрации нашей, ну, открыточки, да, новогодней. Вот. Хвостики, да, морковки. Можно даже сделать аккуратненько. Ну, у меня тут серый не очень хороший. Что-то все синие взяла. Тени, да, под морковкой. Тень от зайчика, да, можно сделать. Она там пойдет вот сюда. Ну, тоже, чтобы она не очень активная. Под елкой, да, тоже. Аккуратненько. От стола, да, там идут тоже тени. Здесь можно, конечно, почетче ножки показать. Такие вот грани. Вот. Украшения на елках, да, огоньки. Все вот это мы сейчас прорисовываем. Можно даже, значит, я пастелью, да, вот такая, какие-то шарики розовые интересные. Сейчас мы добавим сюда на елку. Это пастель у меня. Потом вот такие шарики, да, еще можно добавить. Сейчас я посмотрю, у меня тут белая пастель еще была. Можно такие прям точечки, да, делать. Потом с помощью каких-нибудь карандашей, да, можно сделать обои интересные у зайки. Такие вот полосатые. Кружочки, да, добавить. Ну, придумать можно любой орнамент. То есть заполняем нашу композицию разными фактурами. Ну, такой, наверное, самый интересный процесс. Где подальше? Отодвинула подальше. Здесь можно какие-то кружочки, да, добавить. Разные мелкие детальки у нас. Ну, не забыть, конечно, зайчку порисовать, чтобы он у нас тоже такой немножко
поконтрастнее был. Вот, на щечке, да. Там рефлекс даже. Вот лапка. Тут в тени. Вот он держит пирог аккуратненько лапкой, да. Вот сюда. Хвостик. Ножку. Вот здесь такая небольшая тень. Ну, под ним, да, можно тоже такую тень показать. Вот такой вот шерсть пушистость немножечко. Можно на зайке тоже вот такие вот пятнышки нарисовать коричневым цветом. Тоже будет он гораздо интереснее смотреться. Так, я сильно не давлю на карандашик. Вот. Рисуем пятнышки. Можно немножечко добавить белых пятнышек тоже. Ой, ну они такие не очень активные. Но потом добавлю контрасты. Здесь хочется потемнее возле пирога, да, сделать. То понятно, что он там пирожок держит какой-то. Еще нужно побольше отделить вот его мордочку, да, от камина. Вот сюда добавить черного больше, что он как бы прилип. Ну, там какое-то свечение, да, у нас. Здесь вот потемнее будет. Вот тут такая тень. Вот можно красного, да, где самое яркое пламя, красного цвета добавить. Вот. Здесь под лапками тоже тень мы сделали. Ну, тут подчеркнули, да. Вот. Порисовать можно вот эти вот елочные всякие штуки, подобрать зеленый цвет, конечно, правильный более. Елочки всякие. Вот сюда. Какой у нас будет веселый символ года, да? Ой, я прям размазала так рукой, но потом поверх можно еще пройтись по елке, да, каких-то огоньков добавить. Вот. Немножечко объемчика такого небольшого на свечке, да. И поярче пламя, чем ближе фитиль, да, находится. Вот. Камин тоже можно как-то украсить голубым цветом. Ну, можно заштриховать для начала, но у меня слишком бледный. Я вот немножко покрою вот таким тоном потемнее поверх. Какие-нибудь пятнышки. Здесь, конечно, не очень видно. Ладно, пока так будет. Пол, да, тоже хочется сделать. Вот здесь потемнее, да, к нам. Такое, что пространство появилось. А там возле камина, собственно, свет. Вот. Добавляю штрихи. Вот, немножко добавили штрихи. Можно пальчиком, да, растушевать тут. Вообще эти акварельные карандаши, они должны растворяться водой еще дополнительно. Вот. Вот эту плоскость тоже хочется мне сделать немножко потемнее, слишком она светлая. Вот, пальчиком так растушевываем. Зайчик слишком какой-то, мне кажется, бледноватый получился. Хочется вокруг него сделать контраст. Вот можно елкой, да, зеленой. Какие-то вот зеленые ветки сюда
добавить больше. Плюс я, кстати, хотела, так и не сделала, вот сюда веточек зеленых карандашиками уже, да, добавить. Ну, вот сюда. По елке, да, я прохожусь. Здесь еще каких-то белых точек можно добавить. Добавить можно шариков на венок тоже, на вот такой. Дорисовываем шарики. Потом мне хочется пастелью немножечко как-то украсть, фон отделить от камина. Поверх я прохожусь и пальчиком так растушевываю. Здесь внутри венка. Но это не обязательно прям делать так, как я. Вы можете придумать свои какие-то фоны с фактурами, да. Вот. Здесь такой больше тоже там свет. Такой немножко растушевала. Так. И коричневого можно еще чуть-чуть добавить. Сюда вот. Аккуратно пальцем. У меня тут такой процесс, все идет в ход, да. И пальцы. Здесь лапка немножко у него пропала. Ну, вот так она шла вообще. Лишнюю линию сделала. Как ее убрать теперь? Лапка там у кролика, две лапки такие. Ну, собственно, можно еще что-то придумать, какие-то капельки. По талии сейчас попробуем сделать. Вот я беру аккуратно, надо так перемешать. Такая она вонючая, это что-то. И на полу я хочу сделать такие капельки золотые. Вот мы это украшаем нашу рождественскую новогоднюю открытку. Ой. Вот. Золото, да, добавили, можно на елку, да, куда-то добавить. Тоже такой эффект интересный получается. Так, здесь у меня такое длинное видео, наверное, смотрю, чтобы хватило памяти. Вот. Угу. Мне все же хочется, кажется, с камином немножко что-то поделать. Такой а-ля кирпичики голубым цветом. Я попытаюсь сделать такой намек на фактурку. Вот. Такую фактурность. Здесь добавляем. И плюс еще поглубже, да, вот тень хочется в камине сделать. Аккуратненько. Здесь. Возле этого уха, да, тоже контраст такой. Глубину вот не хватает камина. Какие-то вот такие вот детальки. Ну и здесь можно немножко тень от камина, да, тоже сделать. Атмосферность добавляется. Вот. Сейчас. Конечно, можно рисовать и рисовать. Тут вот. Ну, наверное.
наверное, уже пора заканчивать. Каких-то белых бликов добавить хочется. Ну, или не белых. У меня тут такой под рукой на морковке, да. Вот на зайчике тоже. Там где лапка. Можно посветлее сделать. Тут вот эта часть, она в тени, в принципе. В таком виде. Ну, по лапке только пройтись. Вот, сейчас отклеим. К сожалению, у меня с малярным скотчем, хотя я его приклеивала к руке предварительно, ой, сожралась бумага. Сейчас вот эти дырки я закрашу. Надо очень аккуратно вот работать со скотчем, да, потому что потом может быть незапланированный такой не очень хороший результат. Обидно, да, потом. Вот такая симпатичная открытка у нас получилась. На этом у меня все. До новых встреч. Всем пока-пока.